Есть на свете места, которые, подобно магниту, притягивают и влюбляют в себя с первого взгляда. Крым, безусловно, из их числа. Это настоящая Мекка для людей, тонко чувствующих красоту и поэтичность природы. Выставка «Крымский ветер», которая проходит в художественном музее «Ар-Донбасс», тому яркое подтверждение. Пейзажи Крыма в работах донецких художников по-особому смотрятся, потому что наши донецкие мастера по-особому видят цвет и свет воды, неба, гор. И вот это великолепие прекрасных живописных полотен, которые объединились в одном пространстве, дают вот такое ощущение, что ты словно пребываешь на Крымском полуострове. Ты своими глазами видишь утесы, причалы, даже слышишь шум чаек, шум прибоя и вот звучание чаек, потому что то, наверное, с какой любовью передает художник свое ощущение на полотно, но я думаю, что это достойно того, чтобы те, кто приходит на выставку, восхищались. Как долго готовилась эта выставка? Но в течение года, с прошлого лета, мы начали подготовку, и буквально сразу был отклик от наших художников, так как на протяжении, наверное, 25 лет наши мастера выезжают в разные уголки Крыма. Конечно, любят очень южный берег Крыма, есть свои любимые мысы, где они на несколько недель останавливаются на пленэрах. И вот эта возможность поделиться красотой, она действительно имеет место жизни, потому что только для посетителей, для зрителей ты можешь открыть то, что увидел сам. И с большой радостью приносили абсолютно разные работы, и мы уже выбирали, какую работу показать, потому что было много одинаковых, вернее, с одной точки, но у всех разные работы. Поэтому уже здесь был отбор такой, чтобы это было интересно и с искусствоведческой стороны, и с культурологической, и с исторической. Я думаю, что нам это удалось. У каждого из нас своя история, которая связана с Крымом. Что лично для себя вы тут отметили и увидели то, что давно хотели увидеть, но то, к чему вот тянется ваша душа? Для меня это спокойствие, это умиротворение, это отдых. И уже и в 2018 году мы побывали в Крыму, и вот прошедшие годы, вспоминая, это вот особое какое-то ощущение невесомости. Мы каждый раз открываем новый для себя Крым. Посещая какие-то знаковые места, памятные и музеи, вот домики музеи, где проживали художники, поэты, ты вот ощущаешь действительно необходимость зарядки, которую получал каждый из тех выдающихся людей, просто наших жителей именно в Крым, потому что эта подзарядка, она, наверное, идет внутренне. И каждому, кто приезжает с открытым сердцем, вот он получает ту красоту, то солнце, которое со всех сторон лучиками отдает вот тот позитив, который всем очень необходим. Крым – это солнце, это праздник, это надежды, это вот та подзарядка, которая очень нужна. Подобные выставки сами по себе тоже могут дать импульс для творчества. Ар-Донбасс старается быть ближе и интереснее своим посетителям. Залог успеха только в сотрудничестве, уверено руководство музея. В начале апреля они при поддержке Русского центра приняли участие в работе 17-го круглого стола «Музей и проблемы культурного туризма», который проходил в Санкт-Петербурге. Поездка была по приглашению генерального директора Государственного Эрмитажа Михаила Борисовича Петровского принять участие в круглом столе, который проходит на базе Эрмитажа. Вот 2 дня это были в главном штабе Эрмитажа, и второй день это Эрмитажный театр, где собрались около 200 специалистов в сфере музейного дела и туристического бизнеса, которые рассказывали действительно о проблемах туризма, потому что есть музеи и страны, в которых настолько большой поток в музее туристов,
что даже делают перепланировку туристических групп в другие музеи. А были доклады и сообщения музеев, у которых с трудом они приглашают к себе посетителей, потому что находятся вообще в отдаленных и местностях, и даже не в городах, а в поселках. То есть разный подход, и это своего рода действительно такая творческая лаборатория, где можно поделиться, узнать, для себя что-то новое почерпнуть. Мы сейчас, вот этот юбилейный год Пушкина, и в июне все будут отмечать дату 220 лет. Мы тоже думаем удивить и порадовать наших жителей. Будет большая выставка, посвященная творчеству Александра Сергеевича Пушкина. Будут такие новые интерактивные игры в рамках этого проекта, который мы разрабатываем специально с Всероссийским музеем Пушкина. Будут также представлены новые электронные выставки из фондов Всероссийского музея. То есть мы стараемся, чтобы вот наша работа была интересна. Нашу экспозицию открывают работы очень талантливых наших донецких художников. И хотелось бы в первую очередь обратить внимание на такую легендарную личность, как Гарри Руф. Здесь у нас представлены несколько его работ. Это очень изумительный, талантливый художник, самородок, можно сказать. Он родился в 1931 году, и по сей день это художник, который продуктивно работает, интересно мыслит. У него очень интересный свежий взгляд вот на все вещи, которые он до сих пор делает. У него очень нелегкая была судьба, и он родился в семье этнических немцев. И, как вы понимаете, что в годы войны, естественно, он попал под политические вот эти все неприятности, годы репрессий, жизнь в Сибири. И через какое-то время он переехал в Макеевку, вот, и творил. Все это время он творил. То есть когда-то еще в детстве ему в руки попали кисти и краски, и все это время он плодотворно работал. Обратите внимание, насколько нежно и трепетно он относится к Крыму. То есть абсолютно у каждого художника свой Крым. Когда вы посмотрите наши все работы, и каждый художник говорит о своем видении Крыма. Вот Гарри Руф, он уникален. Он уникален вот во всем, что он делает. У него, конечно же, не только крымские пейзажи, и много мест России он писал, и Украины, но здесь, как вы видите, представлен Крым, и вот его работы очень необычные. Посмотрите, насколько интересно он прописывает все нюансы. Вот «Ласточкино гнездо», опять же, мы смотрим и любуемся. Как говорят художники, что пейзаж – это не просто картина, на которую нужно смотреть. Пейзаж – это полотно, над которым нужно задумываться. И каждый художник, когда он что-то пишет, он вкладывает особый смысл. И раньше, вот давно-давно, художники перед тем, как приступить к какой-то работе, они даже постились. То есть это настолько чувственная передача. И для того, чтобы донести до зрителя вот именно свою идею, художник, естественно, сначала ее где-то в себя в голове проживает, в душе, а затем уже передает нам. И, конечно, очень благодарен художник, когда зритель именно перенимает вот ту эмоцию. У каждого ведь посетителя, по сути, происходит, наверное, свой какой-то вот интимный диалог с каждой работой. Когда он приходит, созерцает, происходит вот этот момент любования, и каждый понимает вот именно то свое сокровенное, что, кажется, художник передавал именно для него. Но не зря говорят, что любая работа, и натюрморт, и пейзаж – это в какой-то мере автопортрет. Конечно. То есть самого себя, приоткрывая свой внутренний мир и приглашая нас к знакомству. Да, совершенно верно. Нельзя не отметить творчество Ларисы Джарты. Здесь несколько работ, которые выполнены ее мастерской кистью. Лариса Джарты – это художник, который относится к династиям художников, которых, кстати, у нас в Донецке немалое количество. Ее отец Михаил Джарты, который прошел Великую Отечественную войну, и после окончания войны он опять занялся своим любимым делом
и занялся живописью. Очень тоже удивительный мастер. Он даже занесен, в Германии выходит каталог о художниках, и там есть заметка о семье Джарты. Это целая династия. И отец, и дочь, и брат. Все это знаменитые наши донецкие живописцы. И, естественно, не могли они остаться безучастными в таком событии. И, конечно же, посмотрите, как они преподнесли Крым. Это такие крупные мазки. Наверное, эту картину нужно смотреть очень издалека, и только тогда рождается полноценный вот этот вот образ, который и хотели донести до нас, скорее всего, художники. Зачастую художники, которые работают вот именно маслом, именно так и пишут. То есть это мазок, который накладывается объемно, и затем сама картина уже проявляется, как только мы отойдем немножко подальше. И можете себе представить, насколько уникальное должно быть видение у художника, ведь он рисует на расстоянии не собственной вытянутой руки, а должен уже в голове делать проекцию, как эта работа выглядит с расстояния 3, к примеру, метров. Ну, наверное, поэтому они у нас и уникальные. Это мастерство, которым мы восхищаемся. Совершенно верно. И если вы уже увидели, конечно же, у нас есть несколько работ, где изображен Херсонес, и везде он абсолютно разный. То есть каждый художник передает, вот почему мы говорим, неповторимые красоты Крыма, потому что каждый художник создает свой неповторимый шедевр и видит его именно так, как не видит его никто другой. И не видел его до этого, и вряд ли увидит позже. Это уникальность искусства. Да. Которая отталкивается прежде всего от эмоций. Только то, что вызвало в самом художнике эмоцию, он способен передать и заразить этим по-хорошему нас всех. Ну да, потому что если человек талантлив, в принципе, он уже, наверное, обязан перед Вселенной донести свой талант и через свой талант познакомить людей с какими-то вещами, которых, может быть, никогда не увидят. Ведь не все, допустим, были в Крыму, правда? Кто-то больше любит Азовское побережье, кто-то больше любит лес, кто-то реки. Но у нас на экспозиции люди могут окунуться вот в ту красоту, с которой они до этого были не знакомы. А может быть, наоборот, это воспоминания о замечательно проведенном отпуске, либо о детстве, либо какие-то туристические походы. То есть эта выставка, она настолько многогранна. Она не только показывает произведения художников, она вызывает воспоминания и очень такие чувственные эмоции, ну, практически у всех. Татьяна, слово «Крым». Какая первая ассоциация у вас возникает? В первую очередь, это, конечно же, необъятной, невообразимой красоты и мощнейшие по силе горы, море, степи, южное жаркое солнце необычное. И я думаю, что скажу, что ни для кого не секрет, что Крым действительно является такой необычной островом притягательной силы. Это место особенной отдельной силы, поэтому, я думаю, здесь не обязательно привязываться к каким-то географическим показателям. Когда вы туда попали впервые? Ну, вообще-то, мое увлечение Крымом, я думаю, началось именно с детства. Почему? Потому что, когда я заканчивала художественную школу, мы туда с преподавателями ездили на практике. Это было очень, я вспоминаю, что это было очень необычно, очень весело, очень здорово. И для меня тогда, 12-13-летнего ребенка это казалось что-то такое, эти скалы, эти горы, что-то такое вообще необразимое. Еще когда посещали древние храмы, монастыри, но мы тогда не знали, как они называются там и так далее. Ну, как Маяковский говорил, да, о том, что это не Крым, это копия потерянного рая. Да. То есть вот это вот ощущение... Потому что Крым – это рай на земле. Я знаю, что вы побывали там и в прошлом году. Видела в сети ваш фильм, мой фильм о Крыме. Да, это мы так с мужем сделали небольшой такой маленький ролик такой вот о Крыме. Я думаю, в планах его больше доработать и выложить в сеть, просто рассказать о путешествиях своих, о впечатлениях о Крыме и вообще, что вообще связано все с ним.
при работе. Когда приезжаете в Крым, то есть вы сразу себе намечаете место, да? Кстати, где были последний раз? Вот последний раз были в Судаке, в городе Судак. Одна работа есть по этюду «Судакская крепость» и окрестности Судака. Это Новый Свет, мыс Капчик, гора Улаба, тропа Голицына. В поиске интересной натуры художники поднимаются буквально под небеса, поближе к облакам. Да? Вот я говорю об этом, глядя на вашу картину «Под небом Мангупа», потому что она написана, судя по всему, с натуры. Да, написана с натуры, но написана по этюдам. Почему? Потому что ходить с этюдником по горам, особенно вот по крымским или по кавказским горам, бывает очень непросто из-за того, что многие горы, многие места бывают труднопроходимы. Вот, например, гора Мангуп, на которой находятся развалины древнего пещерного города Мангуп и цитадель княжества Феодора, находится на уровне 600 метров над землей. И подниматься, конечно, по такой горе было непросто, потому что особенно еще и жарко было. Но у вас одна и та же гамма выбрана цветовая и для изображения гор и неба, да? Это такая задумка, такой художественный ход. Вот все очень-очень скульптурно. И где это? Но это было подсказано природой, это было подсказано состоянием, которое было на тот момент. Вот эти облака, буквально на какой-то миг пробившийся луч солнца на гору. Татьяна, здесь представлены ваши пейзажные работы, да? Так задана тематика самой выставки. А я знаю, что вы пишете и натюрморты, и портреты, да? На чем сейчас вот вы сосредоточены, что особенно вам сейчас интересно? Знаете, бывает так сказать, это, конечно, сейчас сложно, по настроению. Начинаешь одно, заканчиваешь и другое, и третье начинаешь, и то хочется, это хочется. Художник, он постоянно меняющийся. А вы можете работать сразу над несколькими картинами, да? Или это все-таки за одну взялся, довел до конца, и только тогда? Бывает же по-разному. Конечно, совершенно по-разному. Но я стараюсь все-таки каждую работу довести до конца. То есть для вас это важно, да? Конечно, чтобы не распыляться там на какие-то второстепенные там какие-то мелочи там. Вот самое главное именно собраться и довести работу до конца и представить готовый уже продукт зрителю. Горы, море, неизвестные тропы, знаменитые парки. Выставка – это словно путешествие по великолепному Крыму. Виктор Евдокимов не из тех, кто творит в мастерской. Он пишет то, что видит своими глазами. Все мои работы написаны с натуры, и я практически не занимаюсь тем, чтобы писать с фотографий. Или, как я знаю, берут, увеличивают, сначала пишут, зарисовывают. Я был в творческой группе с графиками, и они все вышли с карандашиками и с этими бумагой. Начали записывать цвета. Для меня это было немножко удивительно. А я вышел на этюды с этюдником, с холстом и писал сразу. И эта работа написана сразу. Я хорошо ее помню. Писалась, может быть, лет 7 назад. Был я в творческой группе. Это Тархан-Кут, Западный Крым. Это работа одного дня. Одного. То есть вот это можно написать за один раз. Ну, это, наверное, за один раз. Нет. Понимаете как? Утром, например, в обед и вечером это разные состояния. И писать нужно быстро, быть расписанным. И писать нужно, как говорится, быстро. И поймать это состояние, например, дня, обеденного перерыва. Если начнешь утром, а вечером закончишь, то
3 раза перепишешь, и ничего не получится. Виктор Алексеевич, так получается, что это даже не дня, а какого-то момента работы. Момента, да. Это, возможно, 2-3 часового времени написано. То есть вы настолько быстро это делаете, да? То есть это ваш такой метод? Ну, то есть... это, да. Или нужно писать маленький этюд, но нужно, ну, по моему мнению, нужно его заканчивать. Работа должна быть закончена, потом или с маленького, как говорится, есть люди увеличивают, а есть пишут сразу, есть пишут даже метровые работы. Я вот был в творческой группе, и там писали метровые работы. Сразу. Ну, это потрясающая какая-то производительность и Ну, темп такой, да, знаете, ну, вот это, производство, что называется, в чистом виде. Да, есть художники, заканчивают свои работы в мастерской, а можно что-то закончить, что-то дописать, а можно сделать и сразу. Ну, то есть это не ваш способ потом, это все сейчас, здесь и сейчас, так? Да. Следующая работа тоже из этой же? Да, следующая работа из этой же серии – это Тарханкут, тоже в творческой группе я был. Ну, это уже, можно сказать, южный Тарханкут. Западный Крым, но южный Тарханкут. Это западная часть Тарханкута, то есть оканчивается Крымский полуостров. И сам Тарханкут – это степная часть. Ну и так оно видно, что это степь, она выгорела. А здесь и вот обрывы, да. А тут обрывы я увидел тоже с обрыва, но степь не захватывая. Море и скалы. Обрывы скал. Но эти обрывы, они очень привлекательны, потому что в них все. Ну, Они так да. живописны. Ну, это камень и море. Ну, вот так. Так я увидел, так я прочувствовал. Это был, я хорошо помню, послеобеденный период, уже ближе к вечеру, но оно здесь и чувствуется. Но эта фактура, она еще как раз помогает передать... Вот. Да, ну когда пишешь, конечно, учитывая, что должен быть и колорит работы, и должно быть и там настроение, ну, все нужно учитывать, держать в голове, и иногда, вот даже если захочешь повторить, не всегда повторяется в мастерской. А с натуры, наверное, какая-то энергетика. Есть работы, которые продавать не хочется, а хочется оставить. А вы скажите, работа вот маки, она из их числа? Вот маковое поле. Потому что само по себе, мне кажется, счастье увидеть это. А раз уж вы пишете только с натуры, то, скорее всего, это вы видели. Да, ну вот, видите, здесь дорога показана. Мы ехали на машине, нас везли, нашу группу, на джипе, 7 человек. Ну и попросили остановиться, потому что действительно настолько впечатлило это состояние. Есть, и вот, как говорится, я иногда беру холсты вытянутые, удлиненные, квадратные. Как вы видите, вот есть и квадратные холсты. И если едешь на машине, то берешь 2-3 размера и уже сразу останавливаешься. И понятно, что квадратик здесь бы, наверное, не так получился. Но он бы не дал ощущения вот да, этого ощущение большого поля. Да, пространства. Да, и это действительно полевые маки. Возможно, оно уже сейчас и распахано, это поле, но в тот момент все это впечатлило. Огромнейшее поле, и, как говорится, это часть даже поля, естественно, засеянными маками. Выставки для вас важны? Вот, например, как это, «Крымский ветер», да? Что это для художника? Ну, для художника это прежде всего живопись, которая должна, в общем, которой хочется поделиться с людьми. Помимо
полотен, как вы заметили, у нас есть еще и скульптура. Это автор Юрий Коровушкин, который у нас постоянно выставляет свои интересные работы. Он работает в основном с деревом, с разными породами деревьев. И это одна из его работ, и мы ее здесь так символично поставили, потому что она у нас находится среди волн. Она у нас как будто мифологическая героиня Афродита, которая выходит из морской пены и радует наших зрителей. Также наши удивительные скульпторы и также ювелир Сергей Оленгос представил такую замечательную рыбу, несмотря на то, что она тяжелая должна быть, металлическая, но она очень легкая и воздушная. Концептуальная живопись тоже представлена в экспозиции. Владислав Михайлович Коровойченко, наш художник, очень почитаемый и любимый. Специально, кстати, для этой выставки он написал эту работу, вот она 2019 года, как вы видите, и он показал все символы Крыма. Естественно, это Медведь-гора, да, и мы видим, что почему Медведь-гора, ну, здесь самый настоящий медведь. Знаменитый крымский виноград с крымскими винами, конечно же, ласточкино гнездо, кто же его не знает. И то, что сначала все видят в виде орла, на самом деле мы видим, что это дельфин. Вот такие. Да. Только присмотревшись, понимаешь, что это дельфины, то есть это такой крымский Да, то есть герб. это полностью, да, получился крымский герб, такая очень символичная, интересная В работа. духе времени получается Да, как раз. да. И вот в чем еще ее ценность, это абсолютно вот новое его творение. Его персональная выставка Владислава Михайловича у нас была буквально несколько месяцев назад, очень полюбилась нашим посетителям. Ну, он, естественно, не перестает работать, и вот удивил нас еще одной своей картиной. В рамках выставочного проекта донецкий зритель может ознакомиться с творчеством крымских живописцев. Их работы из своей коллекции предоставил Ар-Донбассу музей администрации города Донецка. Очень бы хотелось, чтобы крымский ветер долетел до каждого из жителей и гостей нашего города. И обязательно нужно прийти и увидеть все это разноцветие, всю эту красоту, буйство, можно сказать, эмоций. Поэтому нужно прийти и все это увидеть.